Всем привет! Я Ира, и вы снова на моем канале. И сам я тоже снова на своем канале. И сегодня мы займемся одной любопытной вещицей. Зацените, я нашел микроволновку. Я мечтал об этом черти сколько. В интернетах полно разных роликов, что можно сделать с микроволновкой, убитой или не очень, в конце концов с отдельными ее частями. Короче, это просто вот золотая жила. Вот с такой вот пометкой оставляют у нас вещи на вывоз на какие-то специализированные свалки, типа там крупной мебели, бытовой техники и прочего всякого дерьма. И вот, короче, мне попалась в этот раз микроволновка. Сейчас попробуем выяснить, насколько она убита. Вот мы включаем ее в розетку, и в ней горит свет. Ну, по крайней мере, лампочка у нее работает. Это приятно. Вот эти вот зажимы на дверце начисто не работают, а именно они должны нажимать вниз кнопочку вот там, когда дверца закрыта, чтобы она начинала работать. Ну, я на самом деле уже опытным путем выяснил, что работает в ней, например, гриль. Ну, это тоже приятно. Даже если сдохло все остальное, мы попробуем как-нибудь этот гриль применить и собрать из него какой-нибудь гриль. Конечно же, мы его предварительно выключим для этого. Какая сука привинтила два винтика таких, а два, черт возьми, звездочки? Думаю, меня обломать? Хрен. Маловато. Так, почти. Наверное... Сука! Да, тебя в качели. В многих сложных жизненных ситуациях на помощь приходит болгарка. Так. Ну и что ж, блин, мы тут имеем? Вот наш грильный модуль, до сих пор теплый. Вот две керамические, походу, разбитые фигулины. Так. Хотел бы я знать, но в силу своей необразованности не знаю, что вот это вот за маленькая черненькая пипочка, через которую подведено питание к нагревательным элементам. Ну да ладно, меньше знаешь, крепче спишь. Дальше оказывается, что вот этот весь этот гробик приварен точечной сваркой к внутренней панели. И достать оттуда вот эти трубочки, кстати, возможно, вполне целые, в таком варианте не представляется возможным. Но очень хочется. Ну, если невозможно, но очень хочется. Ну, вы понимаете, да? Ну, короче, вот. Тут две, наверное, нехромовые проволоки в трубочках из кварцевого стекла или что-то типа того. Теперь я включил. Вот, собственно, нагревательный элемент вполне себе хорошо работает. Это приятно, мы этим воспользуемся. Ну, короче, более глубокое колупание в микроволновке выявило следующие нюансы. Оказывается, вот здесь вот есть не только одна кнопочка, вот тут, которая нажимается при закрытии двери, а зато
при нажатии двери должна, по идее, нажиматься еще вот эта вот кнопочка, другая, верхняя. Она, в свою очередь, включает как раз крутилку вот этой фигни, вентилятор, крутилку тарелки и, собственно, магнетрон, который вот. Естественно, при нормальном функционировании вот этой вот хреновни нажимаются обе кнопки. Вот таким вот образом. И в данном случае микроволновка пытается фигачить микроволнами вовнутрь себя. Значит, раз уж она у нас, в общем-то, жива, но уже немножко раздербанена, ну и вот эту вот хрень, сами понимаете, что я хочу сделать? Я хочу крышку от нее вернуть на место, из гриля сделать отдельную жаровню наверху на крышке, вынести вот эти два регулятора куда-то отдельно, достать вот те две кнопки и тоже вынести их куда-то более доступно, чтобы управлять этим всем мануально. Дверку закрывать на какую-нибудь еще защелку. Как-никак она все-таки экранирует от микроволн меня. Я, конечно, не робот, но вдруг я испорчусь, черт его знает. Да, пожалуй, в этом же выпуске надо будет ее всю дособрать. Ну окей, тогда дособерем.
Короче, Мы врезаем дырку в защитной сетке на дверце микроволновки. Сетка должна защищать окружающих от микроволн зрителей. Но через эту сетку ни черта не видно, неудобно ни снимать, ни смотреть. Поэтому вырежем кому-нибудь дырку. А вот для телефона сделаем специальные эпические чехолы с жести и говна и палок, как обычно. Ну и он будет снимать, потому что телефон все-таки не жалко, микроволновку не очень. Я надеюсь, что это защитит телефон до некоторой степени. Ручку дверную мы привязываем такой цепочечкой, будем закрывать на крючок, ну не знаю, в конце концов сортир в деревне закрывают на крючок, почему будем закрывать эту микроволновку, толку от нее не сильно больше. Так, ну вот у нас вся система Нибель в сборе. Я присоединил все, что собирался. У нас есть окошко для более удобной съемки через это окошко, потому что через эту дебильную сетку ни черта не видно все это. Так, теперь самое время протестить мой офигенный пульт. Каждая из этих кнопок соответствует закрытой двери, то есть вот сейчас все три не нажаты, значит дверь открыта. По идее, при закрытой двери должны нажиматься сразу все три. Можно поставить таймер, который в принципе представляет собой включение как таковое. А дальше тут мы выбираем режимы, либо микроволновые, либо грильные. Теперь, когда микроволновка, условно говоря, включена при закрытой двери, посмотрим, что же именно у нас из этих кнопок отвечает за что. Итак, первая кнопка нашего дебильного пульта включает гриль. И больше ничего не делает. Вторая кнопка у нас в этом режиме ни зачем не нужна. И третья, по ходу, тоже. Что же касается микроволн, сделаем вот так. Напоминаю, кнопочки у нас отжаты, то есть дверка у нас открыта. Такс. В режиме микроволн у нас первая кнопка не делает ничего. Вторая. Тоже не делает ничего. А третья включает вентилятор при вот этой дебильной тарелочке. И достоверно неизвестно, включен ли при этом магнетрон. О! Так. А без нажатой нижней? Нет. С верхней? Тоже нет. Без верхней, но с нижней? Тоже нет. Все втроем. Короче, шут его знает почему. Но только нажатие всех трех кнопок закрытой двери включает магнетрон. А вот для гриля достаточно вот этой вот одной. Итак, адская топка готова к самым удивительным приключениям. А с вами был Эрвид. Не забывайте о технике безопасности, говорю я в этот раз, вместо своего обычного не бойтесь экспериментировать. Впрочем, экспериментировать тоже не бойтесь. Ну, сами понимаете. До следующего выпуска.